Голова обласної державної адміністрації Володимир Пристюк особисто перевірив, як відбувається процес голосування. Вранці він прибув на свою виборчу дільницю за місцем проживання, без будь-яких перешкод отримав виборчі бюлетені та здійснив своє волевиявлення. Будь-яких провокацій та перепонів виборчому процесу на окремій дільниці керівник області не помітив. Сьогодні дуже хороша погода, погода така, праздінне настроєння подається. Я чувствую по людям, які… Которые... сегодня пришли на выборы, ощущают не просто праздник, ощущают меру ответственности. Точно как и я. Потому что для меня сегодня это история нашей жизни. Это шаг вперед. Вот какой будет шаг вперед? Это, конечно же, определяет сегодняшнее голосование. Конечно, я голосовал за будущее. Я голосовал за то, чтобы наконец-то в стране была система демократии, спокойствия, порядочности и, самое главное, работоспособности. Нам нужен работающий парламент. Нам нужны те люди, которые которая действительно будет отражать интересы людей. Ну и самое главное, профессионально делать те законы, которые уже сегодня нужны для того, чтобы в стране жилось лучше. Мы для этого должны строить свою работу, а парламент должен строить свою работу. Вот это как раз самое главное, то, что сегодня, наверное, все люди об этом думают, когда принимают решение голосовать за того кандидата или за ту партию, на которую они сегодня ставят ставку.